Сделав пару глотков, я поперхнулся. Из вентиляции выпадали один за одним болты, а я стоял в ступоре. Как только решетка, звякнув, упала на пол, я вышел из ступора и изо всех сил рванул на выход. Захлопнув дверь на кухню, я побежал на коридор. Цепанув куртку, я влетел в подъезд, а потом и на улицу. Не заметив сначала, что выскочил я на снег в семейных трусах и в тапочках. Но ведь что поделать? Ведь домой вернуться мне было страшно, потому что я понимал, что сами по себе болты из вентиляции не вылетают. Я понимал, что, скорее всего, в этом замешана мистика, прокручивал в голове версию с экстрасенсом. Но после того, как я узнал, сколько стоят его услуги, я решил одну ночь еще побыть дома, чтобы точно убедиться, что это реально мистика, а не мне показалось, и у меня паранойя разыгрывается.